Фрайс, и сегодня я буду играть в около Майнкрафт. Сегодня, ребята, я вам покажу, как сделать камин. Как сделать, ребята, значит, камин в Майнкрафт, чтобы ты при нажатии у тебя был горел. При одном нажатии красный, при другом синий огонь. Значит, нужно поставить вот так вот 4 блока вверх. И главное, ребята, чтобы это был... нет. Главное, ребята, чтобы это был... чтобы это было не дерево. Никакой не дерево, ну и не ТНТ, чтобы оно не загоралось, да. И это обязательно нужно делать на углу. На углу. Сейчас. Все, на углу. Также нужно, чтобы был пол. Чтобы был каменный пол. Ну, не знаю, я взял булыжник, так как это самый легко добываемый, ну, легко добываемая, как это называют, штука. Значит, потом 3 блока вот так вот, 3 вот так. Значит, после ставим липкий поршень, вот так вот. Таким вот, значит, ребята, образом. Позже нужно нам вот этот вот, вот так вот это все расставить. Вот сюда это, а это вот сюда. Значит, потом поставить... Сейчас. Чик. Потом вот так. Все, вот так вот мы, значит, сделали. У нас появляется вот такая вот штука. Значит, потом нам нужно... О, боже. Потом, ребят, нам нужно огнево. Огнево. Ищем огнево. Огни. Это, ребята, зажигалка. Как-то все получить, ну, я думаю, вы знаете. Давайте сложим ее вот так. Вот. Значит, вот у нас зажигалочка. Позже летим вот сюда. Летим, ребята, вот сюда. Все, это у нас, значит, есть. Вот такая вот, ребятушки, у нас мини-построечка. Здесь нужно это замкнуть. Оп-оп. Все. И вот сюда. Раз, два, три. Извиняюсь. 3. Все. И раз, два, три. Нет. Вот так. Или как? Я не помню как. Сейчас. Значит, вот так. Потом ставим. Раз, два. Все-таки вот так вот правильный. Потом вот так ставим. Раз, два. Все, вот так вот. Значит, мы сделали с двух сторон. Позже берем, ребят, редстоун и ставим его вот таким вот образом. С другой стороны также его делаем. С другой, ребят, стороны делаем также. Перелетаем вот сюда вот перелетаем. И просто дальше нам нужно, ну, вот это, так сказать, для декора, ну, как для декора, это реально нужно. И берем, ребят, допустим, ну, вот такой вот, допустим, да, ступени из булыжника. И знаете, ребят, каким... И главное, чтобы это все было не из этого камня. Ой, ну, чтобы это было все не из этого, ну, того, что загорается. Значит, вот так вот ставим, потом... Вот так, знаете, довольно сложно играть на планшете. Потом ставим, молчи, вот так. Потом... Вот так. И вот. И вот так. Все, идеально. Идеально. Ну и берем обычное, ребят, стекло, какое хотите. Вот из этих стекол я, ребята, возьму обычную стеклянную панель. И просто ставим. Чик. Все, ребят, поставили стеклянную, значит, панель. И просто берем рычаги. Самые обыкновенные рычаги. Сейчас. Ну, эти кнопки, ребят, не надо ставить. И берем рычаги, ставим один сюда, другой вот сюда, чтобы они вот так вот стояли. Теперь, ребят, смотрите. Опа. Оба. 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 Все, ребята, вот в этом и весь фокус. Вы такие идете и... Все. Бум. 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 Ну, а если их обоих включить, то...
произойдет, ребята, вот такой вот баг. Все. Теперь, ребята, они сломаны, и главное, никогда так не делайте. Не нажимайте, ребят, 2 раза подряд. Все, ребят, вот это видео, значит, подошло к концу. С вами, ребята, был Фрайс, который Стив, так как я объяснял, почему у меня, дошла у меня сбрасывается игра. С вами, ребята, был Фрайс, всем пока.